пристанище вечной борьбы, открывая проход молчаливым, подбираем себе мы котлы, поджигаем огнем прозорливым, и, копаясь с обрывками фраз, собираем из них не картину, пока кто-то в грязи не повяз, расплетаем свою паутину. То ли мед, то ли соль, то ли гарь поглощаем с прилежным терпением, засыпая в небесную рань, друг по другу скучаем с волнением. И в момент единения душ забываем густую рутину, отпускаем ненужную чушь и плывем не спеша в Атлантиду. Спасибо.